Люди отдыхали, ловили рыбу, занимался всем народ. Через некоторое время эту организацию нашу разогнали и свободно вступила в дело ООРИ, которая захватила, захватила этот пруд поставила свои какие-то расценки, запрещает людям отдыхать здесь купаться. Требует за, за всю денежку. Дайте. Когда мы у них спросили документы какие-нибудь или еще что-то, нас... На нас никак не отреагировали, тупо... и скажем так, что тупо послали. Мы обращались в милицию, обращались в прокуратуру, писали письма, писали не сами, писали там через организации, через других людей, чтобы помогли. Все эти дела спускались на тормоза, никто не хотел нам ни помочь, никак, никак либо посодействовать нашему, нашей проблеме. мы ну, мы надеемся, что все-таки нам сегодня помогут порешать нашу проблему. И мы вернем наш путь назад. И будем спокойно отдыхать, как это было раньше. Знаю, что тут за проблемы. Тем паче мы получали письма от Максима, от организации, общества организации двух поселков письмо, что тут захват. И мы давали им ответ, что действительно мы ничего не знаем. У нас никто не просил никаких разрешений, никаких, никаких аренд, ничего мы не получали. Поселковый совет У людей документов никаких нет, чтобы они занимались этой безобразией.